такой вот скрип ручек. Сюда можно пальцем просто одним нажимать даже, не сильно сдавливая. Вот одним пальцем буквально нажимаю, постоянно так вот. Так, это пассажирская. Это водительскую уже сделал. Вот. Никакого звука уже нету. Проклеил просто вот антискрипом вот таким вот. То есть он сжимается до микрон практически. То есть ничего не выпирает, в принципе. Там, конечно, щели были, но они какие были, такие и остались. Вот, но звук вот пропал. Вот как-то так.